Сосна. Сосна – вечно зеленое дерево из семейства хвойных, покрытое корой бурого или пепельного цвета. У нее длинные иглы и округлые шишки. С давних времен прочное бревно сосны было в большом употреблении. Оно служило и топливом, и материалом для построек и различных изделий. Сосна любит разместиться на сухих песчаных пригорках. Деревья могут стоять как небольшими группами, так и поодиночке. Приживается сосна и на открытых заболоченных местах. Могучая корневая система позволяет ей сделать это. Корневая система сосны проникает вглубь грунта на 2,5 метра, а вот в стороны корни разрастаются на 8-10 метров. Сосна светолюбива. Она старается быть выше всех деревьев, чтобы быть поближе к солнцу. Сосна – древнейший лекарь. Ее целебная хвоя входила в лечебные составы еще 5000 лет тому назад. Узнали об этом специалисты, разобрав надпись на глиняных табличках, раскопанных на месте старинных городов.